You got me up and I keep bleeding, I keep. Ветер, да, мам? Ну, у нас сегодня такой ветер вообще сильный. Маша погулять захотела. Давай. А какая красивая. Сейчас тебе все мыльные пузыри будут улетать. Да. Смотри. Кукушки мой. Можно даже не дуть, Маш. Ветер тебе дует. А ты можешь лопнуть, у меня заняты ручки. Смотри. Ой. Все? Я падаю. И вот туда выходи, иди. На полянку. Это ветер. Ну, видишь как? Видите, ребят, Блин, ветер такой сильный. Вроде тепло на улице, не холодно, а ветер сильный. Ну, ветер. Да, ветер. Ну, такая крутая погода. Угу. Но я хотела погулять. Да? Ну. Хотела погулять. Вот это Ой, смотри. красота. А почему так быстро мыльные пузыри? Маш, ну ветер сильно. Сейчас кончилось. Сейчас еще нападет. Давай. Нет, вот так, да. Оп. Они быстро улетают в кепку. Ну, чтоб голову не... Давай, иди с папой играй. Папа, давай. Ну, чтобы не попадало солнце. Ау, даже мне летит. Виталя, ты не дуй, он все равно это... ветром. О. Если ты играешь, то играй. Давай. Тебе маму, окей? Золото. Я тебе маму. Тебе маму. Это когда наслушался радиокартина. Это Астана. Танцуй. Да папа танцуй. Это с пузырями. А папа. Танцуй. Маш, папа слышит, что ты его. Папа. Танцуй. Павлодар. Или сам улетать сюда. Тебя бы не Я сдуло. даже не напрягайся. Главное, чтобы тебя не сдуло. Мама, а если ты вот так надуваешь, то он в сторону, а если вот так, то он тут. Да. Караганда. Мыльные пузыри! Папа, а дети ходят поиграть? Успевай. Новосибирск. Пап, давай. Давление не усилили. Ты дозвонился до друзей? Да никто сейчас не выйдет, конечно. Да, не выйдет. Мы тут шли и нашли речку. Речка с мостиком. Виталь, ты не упадешь? Подскользнешься, трава скользкая. Это мы вот оттуда шли, вот столько. Гуляем. Даже есть лавочка среди поля. В начале мой сидит.
ходил вот такой же. Маша оделась самостоятельно. Шапка на бикрень. Мария Витальевна. Ой, не снимай, пожалуйста, все. Сейчас я-то надула большой пузырь. Какая у нас сегодня погода утром? Время 8 утра. Здесь я уже поставила сушилку, будет стираться у меня сейчас белье. Так, здесь у меня цветочки уже распускаются вовсю. Сейчас протереть хочу сейчас здесь еще все. Вчера такой сильный ветер был, у меня все яички по участку раздуло. Сейчас все протеру здесь. Сегодня у меня по плану стирка, уборка. Класс, погода. Тюльпанчики мои распустились. Красивые. Друзья, всем привет! Как ваши дела? Сегодня у нас уже понедельник. У меня уже все разъехались, а я пока себя в порядок приведу. Мои любимые патчи. Обожаю патчи. Такие холодненькие, они у меня из холодильника. Всем желаю легкой трудовой недели. Отличного настроения. И вот такая масочка будет. Ой, она еще вся в сердечках. Интересно. Пахнет очень приятно. Какой-то жвачкой, что ли. Все. Я вспомнила, я ее покупала ко Дню Святого Валентина. Продавали коллекцию. И я ее купила. Все. Красотка. Слушайте, прикольно. Остатки сыворотки я сейчас себе на шею сделаю. Heat is in your hair. Ой, ну скоро распустится моя красавица. Посмотрите, какая она красивая. Бело с розовым. День-два и все, будет красота. Все будет усыпано цветами. Я уже иду за детьми. Сегодня день быстро пролетел. У Андрея последняя неделя и каникулы. Сначала его заберу, потом Машу. Сегодня у нас хорошая погода, не такой ветер, как вчера. Все, первый пошел. Первый пошел. Да, Маша. Теперь идем за Машей. Как дела? Хорошо. Устал? Красиво в садике оформлено. Все, второй тоже пошел. Забрали Машу.
Маше вот такой подарочек подарили. У них воспитатель в декрет ушла. Вот она им на Остер принесла ежик тут, браслетик. У них группа ежики. Вот она им принесла яичко шоколадное, мыльные пузыри. Андрей уехал домой. Не стал с нами. Встал очень сильно. У него понедельник такой самый тяжелый до 3. Че, Маруська? Устала. Устала. Ой, девочка. Ну, пойдем, я тебя покачу. Смотри, там еще розовые. Нет, это просто вещи что-то висят, сохнут. А, все. Так классно украшают. Елочки, деревья яйцами. Красиво. Пасхи. Все уже желтенько, красиво. А? Там на похоже, да? Ну да. Итак, здесь я уже вторую пиццу сделала. Первая у меня уже в духовке. Андрей сейчас будет кушать с Машей. И приступаю к приготовлению жульена. Пока у меня тушатся грибы с курочкой, со сливками, я добавлю чуть-чуть сыра. Уже сыр тянется. Запах просто нереальный. Я очень люблю грибы. Так, ну все, у меня эта смесь уже для жульена готова. Я приготовила уже вот 3 контейнера. Я их сейчас сегодня нам на ужин. И одну Виталий завтра заберет на работу. Вот, я сейчас их разложу. Посыплю сыром моцарелла сверху. Но запах просто обалденный. Так, ну все, я вот засыпала сыром моцарелла у меня. Уже в духовку потом буду ставить, когда Виталя приедет с работы. Там буквально нужно 5-10 минут, чтобы сыр подплавился. Какие классные зайцы. Смешариков, да? Да, на смешариков. Такие классные. Только нету к этому Остерхазе. Ой, такая классная это. Пенни тоже вот есть всякие разные. Даже тофифи. Все к этим. Вот это размерчик. 1,99. Ничего себе, такая большая. А нет, тофифи 3,33. А что тут за дефицит яиц? Где яйца? Кстати, в Германии продают вареные уже готовые яйца. Всегда круглый год. И крашеные они еще.
Здесь тоже, боже, коровки какие же есть. Тоже разные. Цветные. Прикольно, даже сыр есть в виде цыпленка. И зайчика. Прикольно. Какой? Цыпленка или зайчика? Ну, наверное, зайчика. Давай. Прикольно так. Сколько там кусочков? Несколько. Ладно. Это мы сегодня съездили в Пене. Это все было на акции. Взяла кефир еще. Вечером бывает охота в кефирчика. Фанта была на акции. Вот это было по приложению бесплатно. Шприц. Апероль 250 миллиграмм. Это у нас Фанта Андрею в школу. Здесь салат я взяла. Здесь тоже салат взяла вот такой вкусный. Масло подсолнечное. Такой сыр с зайчиками. Нарезку. И вот такой салат был тоже со скидкой. Так, все, я его вытащила уже из духовки. Виталя приехал с работы. Сейчас мы будем кушать. Еще шкварчит он. Все, приятного нам аппетита.